Сейчас я вам расскажу самую главную особенность, ради чего стоит рассматривать этот чайник для покупки. Так как мой прошлый чайник, ссылку на него, кстати, оставлю в верхнем правом углу, потек, то уже новый чайник я решил попробовать с цельной металлической чашей и посмотреть, насколько времени мне хватит его. Прошлого чайника мне хватило на 6 лет, что тоже я считаю неплохим результатом. Преимущество этого чайника Tefal, конкретно этой модели, то, что производитель заверяет, что он ремонтопригоден еще 15 лет.